Про те, як відомі українці дізналися про катастрофу та що згадують власне про Чорнобиль зараз. Дивіться 26 квітня ми поверталися за стролів з Житомирщини. Приїжджали за кілометрів 10, мабуть, від Чорнобильської атомної електростанції і бачили оце зарява. И мы думаем, что такое полумя, и вертолеты летают, и народу много, и військова техника идет. И на ранок узнали, что там невеличка авария. Была вот такая же погода, такое же солнышко. Ну, уже ползали слухи. А мы только получили квартиру тогда с Виктором, и уже маленький ребенок был у нас. И мы решили сделать ремонт в этой квартире, и окна все были на распашку. Все люди закрывали, все прятались. А мы, наоборот, все проскрывали, и не знали о том, что происходит. Как только стало уже известно о последствиях этой аварии, о ее масштабах, просто я собрал чемоданы, вещи жены, э, дочки, документы их, посадил самолет и отправил моим друзьям в Тбилиси, в Грузию. Паника, вокзал переполненный, все квитки проданы, народ просто текал с Киева. Я перешел, в морду и лица начальника вокзалу, показался ему, дав ему кассету и кажу мне нужно отправить дитинку. Вот так запихнул с тещей дитинку и отправил их в Донецк. Первое, что сделал, это театр Леси Украинки, в котором я работал. Отправили бригаду артистов вот туда. И мы с Адой Роговцевой вдвоем мы с ней провели там 10 концертов. Они сидели все ликвидаторы в одежде, в масках. А мы в это время с гитарой никакой маски быть не может, конечно. Прямо беля реактора ясно, что мы не были, но в 30-километровой зоне отбывались концерты. Виктор играл тогда в Одессе. И единственное, нас это спасло, то, что мы улетели в Одессу. Никто даже не ощущал, не мог подумать, что, может быть, определенную дозу радиации ты принял и отразится на твоем очень сильном здоровье.